Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні у нас в студії екстрасенс Дмитро Дульський. Вітаю, Дмитро. Привіт! Дмитро, Росія вивела війська із Нагорного Карабаху. Що це може означати для України? Якщо виведе воїнський з Нагорного Карабаху, ми повинні чітко розуміти, що ці войська московіти кудись дійсно. с учетом того, что у нас идет война, мы все понимаем, где эти войска окажутся. То есть для нас это новость, скажем так, не самая лучшая. Любой контингент, даже самый небольшой, это все равно, скажем так, нагрузка на наши сбройные силы Украины. Одним словом, плохо. Вы думаете, что эти войска он проведет в Украину? Но куда ему еще их приводить, если часть этих войск участвовала в военном конфликте, в принципе, еще и с техникой, какое-никакое количество, ну точно мы же не знаем, какое количество там стоит это по-любому нагрузка на каком-то из участков фронта. Может быть такое, что, конечно, он там вначале их там расформирует, доформирует какие-то бригады, которые у него вышли из строя. Но, тем не менее, мы же четко понимаем, что все эти войска будут где-нибудь под Донецком. Хм. Е, всі е, лякають українців контрнаступом. Так, ворог завдає нещадного удару по містам регіонам України, але чому ж контрнаступу поки що немає? Як бачите ви, чи взагалі він можливий? То що московіти підуть в атаку, це однозначно буде е, Зараз немає то наступлення. По той причине, что они просто ждут, когда полностью потеплеет, где можно будет спокойно проезжать тяжелой бронетехникой. Потому что если сейчас пойти в наступление, то это надо дополнительно и бригады механиков. И действительно, при таком грунте это сложно сделать. То есть они просто ждут, пока будет нормальная температура устойчиво, плюс 25 где-то, ну и дальше пойдут в атаку. Плюс мы же четко видим артобстрел, я имею в виду разбитая электрика, энергосистема, то есть такие массовые ракетные удары это подготовка к наступлению. Ми можемо просто посмотрети, як вони ще далі будуть бомбити з якою інтенсивністю. Когда інтенсивність увеличится, ну значит, еще неделька и і будет. буде. Тобто збільшення інтенсивності таких атак, це є сигналом, що там протягом тижня почнеться контрнаступ? Ніділядві максимум после інтенсивних ударів, і плюс вони хочуть, наверное, добити нашу всю енергосистему. Тоді рухне логістика повністю і железна дорога, і соответственно, скажімо так, буде наступление московитов. А звідки планують наступати? Підуть тим самим шляхом, що й перший раз, чи можливо ворог змінить тактику? Дело в том, что они постоянно меняют тактику. Вот эти штурмы, которые происходят сейчас, они просто узнают слабые наши места. А плюс некоторых атаки это отвлекающий маневр. То, что тактика будет абсолютно другой, вот в лоб они идти не будут, и вот наша линия которую мы готовим защиты, мы увидим, что русские, скорее всего, ее будут просто обходить. То есть они учатся, они в два года, как и мы, активно учатся и развиваются в военном деле, не такие уже московитые, слабые, как нам хотелось бы их видеть. Ну, за так, потому что даже по количеству людей... Ну, це не можна навіть зрівняти. Але ще э, Росія каже і стверджує, що, ну, якби, що вони дуже виготовляють багато нової зброї, зброї нового покоління, і ще не всю вони її застосували в Україні, далеко не всю. Ну, Насчет зготовлення оружия складний вопрос. А тут же зготовлюють, що вони там, звісно, делают. Ну, там же еще огромный финансовый ресурс, там их не разберешь, сколько они могут купить у того же Ирана, Северной Кореи, и сколько действительно они изготавливают. То есть они не ограничены там в финансах, это мы ждем, пока там Америка утвердит нам какую-то финансовую помощь, там что-то просим, чтобы по чуть-чуть Европа нам помогала, но откровенно вот этих денег, помощи нам не хватает. У русских с бюджетом Все гораздо проще і просто кількість оружжя що то там прочитати ну це нереально. Хм. Ну а якщо нам не дають допомоги, обіцяють і обіцяють не, або дають не в тих кількостях, які обіцяють, то може це означає, що е, світу не вигідна наша перемога. Не, ну то, что миру однозначно невыгодно, чтобы мы победили московитов, это четкий факт. Допустим, я бы очень сильно хотел, чтобы мы разбили всю Москву, чтобы сбройные силы Украины стояли где-то в Подмосковье и в бинокль наблюдали Кремль. Но ситуация, ну, такая, что если мы их разбиваем, вот полностью Россия капитулирует, то создается вопрос, а зачем вообще нужен блок НАТО и все остальные, зачем нам куда-то вступать. Дело в том, что есть два блока, которые конкурируют. Это московиты, там Казахстан, там что-то Беларусь, который входит, и, соответственно, блок НАТО. И если один из них убирается, ну вот вот русские полностью убираются, то есть они капитулируют, мы их разоружаем, они там сдаются в плен. Там Это радость была для каждого из нас, украинца. Ну и вопрос, а зачем содержать второй блок, вот, вот зачем они нужны в принципе. И, соответственно, ситуация такая, что не Европе, я даже скажу, не Америке, Абсолютно невыгодно то, чтобы мы одержали победу над Москвой. Это абсолютно это было очевидно еще с самого начала. То есть это своя своередная конкуренция? Так это конкуренция, которая длится, я даже не знаю, это холодная война. Это еще до момента, когда мы были независимыми. То есть в Москве, с Америкой это был постоянный конкурент. Вот если нету, к примеру, одного конкурента, то э, зачем содержать второго? Вот, и опять же, налоги, люди, которые м, дают налоги на тот блок НАТО, на оборонку Америки, э, налогоплательщик скажет, а чего? Ну, а что, что, это? что это вообще такое? Ну, зачем они нужны? Это логичный вопрос. Хм. Дмитро, яка ж роль тут зараз Китая? Тому що Китай веде якусь таку зараз дуже дивну позицію. І чи є така можливість, що Китай піде проти Росії? Роль Китаю, мабуть, все-таки якийсь то В первую очередь свои интересы. Против России Китай никогда не пойдет открыто. По той причине, что Россия 140 миллионов человек ⁇ это огромнейший рынок сбыта. Не надо забывать, что Китай ⁇ это в первую очередь промышленное государство. И экономика вся Китая рассчитана на торговлю. И терять 140 ну, миллионов потребителей ⁇ это нереально. Хм. Повернемося до трошки до України. Те, що якби, дійсно не можна недооцінювати Росію, що би не казали, як би нам не хотілося в це вірити, все ж таки, вже сто разів про це говорили, але цікаво почути вашу точку зору. Посилена мобілізація в Україні. Чи дійсно вона ще забере багато хлопців, людей? на фронт и забере массу життів. Чи вона не такая страшная, какие малюют? Мобилизация это, наверное, самое интересное, что сейчас есть. В принципе, вся вот этот закон, с которым все мы бегали, можно разделить на три пункта. Все на фронт поголовно, абсолютно кто не на фронт, тот уклонист, того мы будем судить или что-то с ним делать. И третий пункт, это мы все, что только можно, отберем. Ну, я имею в виду, если два автомобиля заберем, там второе дадим там, на фронт, не на фронт, ну, какая разница, куда-то все равно дадим или там какое-то имущество. Вот и, грубо говоря, делим все, я не знаю, что они там решали несколько месяцев. Это, по-моему, эту мобилизацию можно было за полчаса сделать. Самое удивительное, что жизни заберет, я даже не знаю сколько. Ну, понятно, что это, это жертва. Нам не мобилизация нужна, нам нужна техника, снаряды, и оружие. То есть останавливать, эм, скажем так, бомбы живой силой, ну, это даже смешно. Ну, если верхи так считают, значит что ж, там, наверное, виднее, там у многих специальное военное образование, то есть раз думают, что это поможет. Причем, что самое, наверное, обидное, что вот эту вот мобилизацию надо было делать еще где-то зимой, потому что люди все-таки должны быть подготовлены и нормально подготовленное, опять же полигонное, нормальное медобследование у каждого, то есть выдать нормальную форму, то есть, ну если всем очевидно, в всех европейских изданиях предупреждают, что о возможном наступлении русских вот в ближайшее время где, где время на подготовку новых мобилизированных. Включая то, что хорошо, президент подписал этот указ, а вступит в силу он через месяц. Ну, uh -huh. по большому счету. То есть это даже не сейчас. Это получается, через месяц он вступает в силу. И в чем логика? Вот зачем это? Имитация трудовой деятельности. Вот это вот надо обязательно что-то подписать где-то. Хотя вот решение, которое, скажем так, наш гарант подписал, наверное, самое основное, которое всех нас мучило, это снижение призывного возраста до 25. Но ну, это к вот этому закону отношения не имеет. Я вот хочу заметить, что это личное решение нашего гаранта, это его зона ответственности, это не депутаты, которые сейчас вот очередную какую-то умность приняли. Причем, ну, да действительно, это настолько смешно, что пока он вступит в силу, пока вот эта вся процедура пройдет. Тем более ну, в течение 60 дней там, мужчины должны там, прийти там, куда-то, что-то встать на военный счет. А у них хватит ресурса самих вот этих ТЦК, вот, количество мужчин поставить на этот военный счет. Ну, вот то, что они приняли, ну, я не знаю. Я как бы комментировать, кроме как негативных каких-то вот комментариев в их адрес, ну, позитивного тут. По-моєму, нічого ні. Дмитро, згадали про гаранта. Також шириться дуже багато інформації, що готується, знову готується замах. Готується чи це все ж таки відвертають знову увагу, змінюють фокус уваги. Дело в том, что готовить покушение, ну, это, я, я думаю, что ничего как бы не готовилось. Дело в том, что если бы московиты хотели бы убить нашего гаранта, то, наверное, мы бы видели взрывы на Банковой, как бы за два года, вот если вспомнить, сколько ракет попало в офис президента, верх, в Верховную Раду. Ну, значит, и вот так вот готовятся. Может, готовятся где-то в его секретариате или думают, что готовятся. Или хотят, чтобы русские готовились, так сказать, к покушению. Но если бы русские это делали, я думаю, что мы бы увидели хоть примерно какие-то взрывы. Верховной Раде, ну хоть где-то, вот, вот хоть что-то, вот хоть какой-то элемент вот этой подготовки за два года, но ну, я думаю, можно было бы. Опять же, многие, ну не секрет, что э, завидуют э, даже, что вот какие-то районы, где живут наши топ-политики, э, та же Кончезаспа и многие другие районы, они ж не были ни разу обстреляны. Со, соответственно, какой-то подготовки. Но ну, если людям хочется верить, что вот, готовятся, вот, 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 именно только и думают, чтобы убрать нашего гаранта, ну, пусть думают. Так какому кому это выгодно, распространять такие нарративы? Дело в том, что убивать президента смысла нет. По причине того, что скажем так, героизировать его, чтобы как бы давать определенный агитационный повод, что вот видите, все на баррикады. Их задача на московитов, наоборот, нас всех максимально поссорить, а не сделать нас сильнее и собранней. Поэтому покушаться на кого-то из топ-чиновников смысла нет никакого. Наоборот, как бы просмотреть где какие взятки они брали, пустить это все в СМИ, то есть какие, какую недвижимость они успели за два года купить, поскольку там яйца торгуют. Вот этим как бы это выгоднее делать русским, чтобы мы все, вместо того, чтобы слаженно работать, хотя бы защитить остаток Украины. Все дружно ссорились. Дело в том, что вот если сейчас заметить, то уже такого волонтерства, как раньше, Дурач. уже, уже нету. Потому что, ну, какой обычный обыватель будет там на что-то платить, когда он увидит, что там кто-то из наших топ-политиков взял, там, к примеру, новую машину или какую-то квартирку в Дубай или в Оман. Ну, смысл давать на Збройные силы Украины деньги, когда эти деньги не доходят, скажем так, до наших рядовых военных. Тобто ви вважаєте, що люди розчарувалися, дивлячись на деяких наших таких відомих благодійників на те, як вони просто сміються в обличчя звичайним людям? Ви думаєте, тут розчарування чи просто якась безнадія вже? Та я не знаю. ну, от Два роки тому, і що, от я постійно, к примеру, хожу в одну і ту парикмахерську, так там. 10% от стрижки шло то ли при Туле, в какой-то благотворительности. Сейчас уже этого уже нету. То есть, если это были нормальные суммы денег два года назад, ну, сейчас уже ни вот этих объявлений, ничего, и я уже давно не слышал. То есть люди, которые действительно пытались помочь, просто посмотрели на это все и решили, что оно как бы не надо. Плюс дополнительно вот эти законы про мобилизацию. Сложно помогать, так, когда хватают, например, твоего соседа, бросают какой-то бусик и, и, и кидают куда-то на фронт. То есть, наверное, обычному гражданину это как-то не хочется. Дмитро, вы как экстрасенс, и, до речі, знаю, что працювали как пошуковець Тобто бачите, чітко ясно, бачите, Україну розділено? В якому смислі ну, ось чай, наприклад, говорив про те, що Україна розділиться на праву і ліву, що одну сторону забере ворог, інша піде в Європу і її розірвуть на шматочки. Ну і зараз так уже я бачу до цього доходить. Так дело в том, что не ну да, конечно, Украина будет разделенная. Дело в том, что она разделенная еще с 14-го, если разобраться, Донецк, Луганск и Крым. Вот мы постоянно орем Крым наш. А когда он был наш, если кто-то вспомнит, ну, подумайте, 10 лет или сколько. Uh -huh. За 10 лет у меня там было 5 или 6 новых проектов, я закончил там два института. Я не буду говорить, сколько личных отношений у меня за это время было. И действительно думает, что вот люди вот 10 лет там сидят и ждут, пока мы их освободим. А я уж не говорю, какой сюрприз для детей, вот, которые там ходят там, в класс второй, третий, узнать, что они гордо называются украинцами, это уже звучит по-другому. Ну, по сути, нас уже разделили еще тогда. Тут вопрос, как бы стоит согласиться с этим и не потерять больше? То есть тут надо смотреть, что мы сейчас рискуем, скажем так, не два региона, а действительно ну, нормальную участок Украины потерять. Это, конечно, печально. А то, что с Нечаем можно согласиться, то есть это... А когда он это... До 14... Так, так еще до 14. Это 2008. А, ну, не буду точно напоминать. А, за счет... Тысяч... Да. Ну, да, в принципе, с ним можно. Прогноз э, верный. Ну, тобто тоді для нас це було дуже дивно, тому що ми навіть передбачити не могли навіть схожого сценарія, тому що ми думали, що ми незалежні. 30 років і ми розвиваємо свою країну. А видається, що сусід наш зовсім так не думав жодного року. Ні. Ну тут же, зрозуміло, що, скажімо так, сусід у нас крайній агресивний. Ну, Я склонен к тому, что очень важный вопрос дипломатии. Если бы у нас были нормальные дипломаты, то есть я уже не знаю, у вас на проекте говорил или нет, что даже ну вот больной сосед, да, скажем так, агрессивный, больной там с короной огромной на голове, с комплексами там какого-то императора или там чуть ли не бога все равно с ним надо работать, все равно у, у любых больных людей есть э, как бы состояние э, ремиссии, состояние обострения, может надо дипломатов, когда у него ремиссия, посылать, может э, подлечить его, может его надо направить на кого-то другого, потому что же... какая ему разница на самом деле с кем воевать, то есть почему именно мы Почему там не Грузия, например, там и климат лучше, чем, чем у нас, и там например, хорошо. То есть тут э, очень сильно, вот даже сейчас мы вот видим вот эти направления, вот увольняют человека с работы, сразу должность дипломата отправляют его там в Англию, еще куда-то, у него есть образование вообще, он этому учился, то есть вот, ну вот как? И, и вот результат таких вот назначений мы вот видим в конечном итоге. Это и 2014 год, и, к сожалению, 2022 год. Просто если бы каждый занимался своим делом, то, я думаю, что этого конфликта не было, вернее, войны не было бы вообще. Если бы нам хотя бы показали вот где-то видео, что вот наши дипломаты ходили следом за Лавровым, за Путиным, говорили, там, что мы там будем там, мир, дружба, жвачка, ну, никто же этого на самом деле не делал. То есть, ну вот ходит сосед, что-то там угрожает, угрожает. В конечном итоге из разговоров, любые разговоры переходят в действие. То есть, может, надо было как-то как бы есть люди, которые за это отвечают. Может, как-то надо было за что-то, что не зарплату, в конце концов, получают. Мы платим налоги. Ну, на самом деле нет ни одной какой-то... Я нигде не видел видео, чтобы наши сотрудники, ну, дипломаты ходили вслед за московитами, что-то там им там рассказывали доказывали там какие то ну да мы помним там был минск 1 минск 2 и и дальше где развитие этого всего то есть это удивительно как они минск 1, минск 2 подписали с, с желанием работать угу. а результат мы видим вот сейчас если бы нормально работали дипломаты путин бы конечно как агрессор напал бы на кого то ну хорошо было бы да даже на Прибалтику. Почему именно мы должны с ним защищать всю Европу? Меня всегда вот это волновало. Uh -huh. Почему мы? Почему... Нас спросил кто-то об этом. Чем... Чем мы за всех должны? Ч... Э, у нас был э, опрос людей, что каждый из нас хочет защитить Европу. Ну, вот, mm -hmm. вот я этого не понимаю. Я вот, например, никогда не хотел европейские ценности защищать. Зачем? то есть ну если кто хочет то есть э, я считаю что если вовремя перенаправили Путина куда-нибудь в нужное русло создали бы ему яркого врага какая разница там Молдове ему там захватывать ну уж на самом деле все равно с кем воевать но мы взяли на себя вот такую ответственность защищать всю Европу Причому, как бы не посоветовавшись з обличними людьми, хотят вони це защищать. Тобто тут вже треба знати, що хоче. Тобто, хотеть вступить в Європу і захищати Європу, це дві абсолютно різні речі. — Дмитро, не можу з вами не погодитися. Я дуже вдячна, що завітали до нас в студію, поділилися своїми баченнями. Розказали свою точку зору, тому що я впевнена, що нашим глядачам вона буде надзвичайно цікавою. А я хочу сказати, що якщо у глядачів є бажання поспілкуватися з Дмитром Дульським особисто, то всі контакти Екстрасенса будуть знаходитися в описі цього відео. Дякую, Дмитро. Спасибо за приглашення і до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай. До зустрічі. Música